Заповедь сыну. Киплинг. Мой перевод. Владей собой, пока толпа волнуется, и злобно вся вселенная глядит. Ты верь своей судьбе и не ищи иную, и всех прощай, не будь на них сердит. Смотри вперед, уверенно играя, вокруг пусть присмыкаются и лгут, но не любуйся сам собой, прощая. Прощай всем заблуждения и тут. Умей мечты ты отделять от мимолетных, не отдавайся мелочным мечтам. Ругают, хвалят, ты будь беззаботным. А ложное исчезнет в будущем, его не будет там. Не обращай внимания на непонимание, на извращение твоих идей. Это всего лишь просто испытание того, что создаешь ты для людей, рискуя всем, не унывай в сомнениях, пускай идешь ты нищий, как Христос, за светлые мечты, за свет в конце туннеля. С надеждой поднимай свой тост. Напоминай и сердцем, и желудком, чтоб не роптали на неровный новый путь. Не поддавайтесь в промежутках. Пусть праздник истины не затмевает грусть. Великодушно прост ты будь с царями, и нежно честен будь с толпой, и честность поровну дели с врагами и с друзьями. И их сердца тогда будут с тобой. Наполни смыслом радостном мгновение всей жизни свой недолгий век. Тогда Вселенная отдаст тебе свои владения. А ты, мой сын, достойный будешь человеком.